и ты на именно, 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 там именно, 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 и, пусты или что я вам хочу сказать? Все пожелания которые есть, чтобы мы его разумели правильно. Это проект экологичный. Там мы можем будет бачить ландшафтный дизайн. Это может быть лавочки, это может быть луны, это может быть система сборочного это, это то, что может пройти в экологичный. Це основные народи, це основні народи, з яким ми будемо працювати. Що Я теж дуже хочу, і я вам кажу, я теж дуже хочу, щоб ми і зробили той успіх. Я дуже його хочу. Ніхто не збирається перекладати на його тротуарну плитку. Вона буде так, тротуарна плитка, тільки замінена частково для фонтану. Фонтан. Це это сухие фонтан, Это не чаша фонтана. Это фонтаны, которые движутся. И в то же час этот фонтан может по нему... Я бы ну, был в Киеве, когда... Да, это сухие фонтаны. Реконструкция сцены. посмотримся, я помню, по сцены. Что я хочу там? по я хочу там зробити, чтобы нормально была осветительная система. У по парку, по парку до э, Устыря, чтобы помнить, что мы не сможем в систему взрослого, потому что у нас все колодцы, и все будет находиться за границей, там колодцы. И вся электроника, которая будет, это будет автоматизована система, вся электроника будет находиться там. Вы разумеете, что тянуты трубы через бульвар, э, и мы сдрощиваем эти фронтанцы, это будет неправильно. Так тоже. Э, система э, ну, фонарь, фонарей. фонарей э, сейчас мы тоже мы будем корректировать этот проект, потому что на прошлом тысячу э, теж на площадке прозора, наша система безпечной деятельности Виска, она уже на площадке прозора. Можем мы за рахунок тех кошек, которые высунулись, это освещение, вот это региональное, мы сможем сделать на проект. Без того, что мы пока не видим, вот я вам честно говорю, и не думаю, что кто-то что-то уже тоже, тоже сказать. Вот будет вот проект, не будет вот проект. Приезжали действительно про специалисты, они показали Эскизно, рисунки, что мы видим. Вот они у вас есть, вот, и, вот, Я им сказал, просчитайте, что будет, сколько стоит. Потому что на пальцах я не могу вам сказать, сколько будет стоить система а, расширения. Я не могу сказать, сколько будет стоить освещение, какая цена будет лава, какая цена будет светильник, сколько будет непосредственно зеленый насадок, сколько будет, что касается ландшафтного дизайна, что будет касаться детских игровых площадок. Может быть, я вам скажу, директор департамента говорит, основной упор мы здесь делать на непосредственно озеленение, потому что это экологические деньги. Урны – да, лавки – да, освещение – да, система полива – да. Это то, что мы начнем, что мы сделаем в основном То же самое деревья. Вы знаете, что дерево – это тоже ну, стоит не одну копеечку. Это должен просчитать. Ну, это все должны просчитать масштабный дизайнеры, Сколько это будет стоить? Сколько будет этих сил? Вот они говорят, мы готовы э, сделать систему полива, которая ну, на травяную. Это одна будет система э, под деревья, это непосредственно будет капиллярный полив. Мы не знаем, где, сколько будет. Если мы сможем, а я тоже такой мнение, чтобы продлить вот этот, э, сделать э, пустые, хотя бы, если мы все не забиваем, площадку, ну хотя бы дорожки, Хотя бы вот, живую изгородь, хотя бы деревья, но для этого мы даже еще и подвести воздух. Понимаете? Если мы поставим там самые классные вот, деревья, если там не будет системы полива, а то это не будет чем как у вот, вот такое у все предложения, что касались э, непосредственно бульвара, мы продумали. Вы это увидите на проекте. Там есть э, ролик утром и веревочные веревочный парк. Но ну, вот я тоже здесь разговаривал с архитектором. Мне говорят, да, мы можем сделать, мы можем сделать, можно можем из дома. Можно планировать все. Но вы поймите, вы готовы, это надо все-таки, это система безопасности. Это надо вводить, понятно, что это парк, который есть в штате директора, есть в штате кто-то по технике безопасности, кто будет непосредственно на вот этих снарядах, кто-то будет старше вдруг, потому что это же это могут быть травмы. Здесь э, то, что мы проект делаем, и он обязательно. Мне, мы помещали до 15 мая проект уже будет. По крайней мере, тот наброски того проекта и те ориентировочные цели, которые будут корректироваться там, не, не самые глобальные. Я обязательно попрошу, чтобы на сидели сессии и депутатов, чтобы не говорить и предложу вам громадскости, вы посмотрите, что-то вы посмотрите, что-то мы упустили, что-то мы не увидели. Вы посмотрите и передавайте по этому вопросу. И мы, как архитектор, будем готов принести все зауважения, которые есть, и сделать эту корректировку, что непосредственно Проект я буду делать однозначно, полностью, и бульвар, потому что он уже заплачен, Заплачений проект, у нас полностью ваш плюс пустые. И мы сделаем этот проект. И вот это я тоже разговариваю с собой. Может, эти 15 миллионов, это что? Мы же не последний день живем. 15 миллионов, может, мы разобьем этот проект на две очереди. Посмотрим, что нам сейчас будет, вот когда будет уже живой проект. Мы посмотрим, что нам в первую очередь надо. И тогда уже будем от этого исходить. То ли это будет бульвар, то ли это будет озеленение. Но то, что мы вернули будет саму салфетку, чтобы систему полива мы ничего не В Систему полива нам придется все равно закладывать полностью. Когда мы будем видеть проект, когда мы увидим уже строительный снег, исходя от проекта, когда мы уже будем корректировать, Пока мы что-то вам сказать я не могу такого конкретного, так, потому что я не вижу цифры. Я когда увижу цифры, я вам скажу, уважаемые, вот система расширения стоит 3 миллиона, вот э, масштабный дизайн стоит 5 миллионов или 4 миллиона, вот лавочки, каждая лавочка и по такой то цене. И тогда мы уже исходим. Тогда мы скажем, все, плюс. туда. Мы работаем, лавочки меняем систему расширения меняем, либо не меняем. Да, может быть фонтан 2 миллиона, может сейчас не дожил, да, подводим фонтан, делаем саму расход, но фонтан пока сам не ставим. Это мы будем видеть, это мы все во второй очереди. Пока мы этого не видим. Это то, что я вам хочу сказать, и что, я думаю, вы со мной согласитесь в этом, потому что пока мы не видим цифр, это конструктивно здесь просто нет. Да, я хочу по поводу фонтана. Но Владимир Викторович знает, что у нас на этой сцене была клумба. И во время проведения этих мероприятий, концертов скапливалось огромное количество людей, и эта клумба превращалась в митинг. какой смысл вместо клумбы сейчас ставить фонтан? Если будут какие-то мероприятия, опережь шум от этого фонтана. Если будут какие-то могут... мероприятия, меропри... ну какой смысл его там ставить? Такой смысл. Ну, есть выглядел? сцена, есть площадка, а площадка предназначена для людей, чтобы они пришли на концерт. Для ведущих, для... да. ну, Я же не против. Я, буду. Буду. я не буду. Буду. же не против. Мы проверим, если можно. Сейчас обратили внимание, на вы заметили, что там нет никакого микрофона, ничего, это фонтан, по которому можно ходить, и тишком, если он отключили, или действительно велосипеде, ничего с ним не произойдет. Это не... Он на уровне нуля, то есть это не тот фонтан, который представляет. Да, ну, это то понятно. То есть скапливаться мусор, то еще что-то, если проводится мероприятие, то есть, Давайте вот Давайте говорить откровенно. Сейчас, извините. Давайте говорить о откровенно. Вот я тоже в Москве Давайте же посмотрим на этот фонтан. посмотрим на эту стоимость по Может действительно мы сейчас и не влезем по деньгам. Потому что 15 миллионов давайте это, это, это не очень большая сумма. 15 миллионов для такой парковой зоны это да? не очень. Если учитывать, что один можжевел или один лист, колина вот, э, сколько? 250 гривен. 250 гривен один, если брать, э, да, если брать с комом. Это да. если брать с комом. Там вам так кажется, что я не Мне эта подобная стенка очень не нравится. Вот с бутового камня. Она уже там, провалилась, там провалилась. Надо посмотреть. Посмотрите светильники, посмотрите, что мы можем. Завтра да, когда нам привезут, вот они в суде изначально архитекторы а тот проект он, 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 влазит там в 25 лет. Я говорю, нет, ребят, давайте мы сначала. Вы делайте то, что вы видите. А дальше мы уже будем корректировать. И тогда он мог по очередям уже разбивает. Мы делаем одну очередь в этом году, следующую очередь мы делаем на следующий Это вот такой, вот такой вариант. А проект, потому что поймите правильно, если мы сейчас закажем кусок проекта только э, на один вот этот пустый, либо вот закажем только, это же все деньги. Это наши деньги, которые нам придется платить. Мы уже сыграли конкурс и сделали следующий проект. Когда это будет классно, это будет... действительно... почему, а, почему вы говорите, что у нас может не хватить? И когда была у нас эта департамент экологии, я так поняла, что проблема не в деньгах. Или мы неправильно... 15 миллионов. так, что вот здесь мы высадим вот за 250 тысяч, тут у да? А это через дорогу. Пустырь, ну, пустырь, ну, я говорила, 250 тысяч. А через дорогу у нас будет амброзия, у нас будут сбитые коленки, головы, мотоциклисты, арбузы с нашими братьями южными. И этот пустырь как был так и будет, по остаточному принципу. Почему я вам говорю? Правда, хочется видеть это лучше. Почему мы и говорим? Покажите, покажите то, что еще можно будет исправить. Вы же понимаете, что люди все ходят, и вы ходите, и мы ходим через рынок. И вот люди уже видят, что, что изначально, вот вы изначально сказали, будет рынок. Что превратилось? Там без мата не скажешь про то, о, о, что то такое. Поэтому, понимаете, вот я вся слышу. загрузка в том, что здесь мы высадим, а он выедет, а там да, будет автобус. Я услышал вас. вы плохо, что вы меня не услышали. Мы проект должны сделать полностью. Я за проект ничего не говорю. Ну, значит, вы услышали меня, буквально, когда я начинал Давайте я обязательно приглашу вас. Большой депутатский корпус Мы сможем посмотреть, что нам сейчас Вот архитектор которые скажет, это стоит столько Это стоит столько Хорошо, скажите мне, пожалуйста Вы представляете, сколько могут стоить Если мы сейчас, без бульвара Решим подключить воду У нас сейчас по проекту Есть подстанция Которая может подключить эти насосы У нас есть вода

Проектант, проектанты проектант, садись туда заниматься этим. Посмотрим, как. это Там все равно, раз, сейчас, сейчас можно, mm -hmm. поймите, там идет мрежа, к которому можем спокойненько подключаться. В начале группы мрежа, которая идет в нашем С четвертым микрорайоном, ну, я думаю, не каждый будет и в СНД, и, и да, рады от того, что мы сейчас от какого-то дома будем вести на год какого-то дома под в этим Это будет тоже не очень хорошо. Я еще раз вот вы, Ирина, вы, вы, наверное, не поняли еще. Я два года назад говорил, и буду говорить, что у нас будут хорошие школы, которые мы сейчас делаем, и мы сделаем, что мы дадим детский сад, что мы откажемся от капитал поточного от ямочного ремонта. Я держу свои обща. И я вам обещаю, когда будет проект, вы придете, увидите. Потому что парк строится не для лесного головы. Парк строится для жителей города. И вы, как представители громадскости, имеете полное право сказать, да, давайте мы первым нафиг поделаем да. это, а, потом мы делаем то, следующий день то. А это, уважаемый Андрей Юрьевич, если не уважаете, мы можем, многие, судя по там не очень. А оставим давайте на следующего дня. Я запрошую звоню. Я запрошу цього здраву, я забуду цього. Андрій Юрійович, у нас на лише склалася яка ситуація. Ми не можемо подитися нічого від вас, відвали. Цей проєкт був замовлений. Ми створили ініціативну групу. Ми сказали, що є така ініціативна група, яка буде наглядати за реконструкцією протесту. І пропозиції від громадськості були саме відбудувати пустику. Це марку. Чим перекладати оцей бувар, може після початку сьогодні, не хвили, і, а не тільки в ті міжнарі. Робити той пустив, а потім, якщо буде ще кошти, реконструювати бувар-жахтес, як ви послухаєте. Це згубати? Дивіться. Щоб їздити цей поет, Петюшина з Зелинською приходили, писали тут Ману. звернення. Ну, бо це шо? А це не прийти на бруський, це є з Насилу добилися, щоб побачити, що... Я з вами не сходив, не насилу. Тільки на сайті було розміщено інформацію про те, що відбувається нарада у міського голови з представниками проєктної організації. На другий день Володимир Іванович прийшов, кудись спитав мене, де можна взяти. Я сказав Матвієнко. І Матвієнко йому вивели. На другий день.